Мы в том году по бюджету на 25-м доме, это независимости 74, около 13-14 миллионов выполнили работ жилье по доступное житло и жилье для участников войны. В это же время бюджетные деньги, Чернигов Будинвест, силой три года назад заставили меня, подписать договор вы нагорода. 400 тысяч это 05 процента условия не выполнили подают в суд бюджетный дом второй пример по этому же дому мы выполнили работу на 7 процентов нам никто не компенсирует я не прошу компенсировать неправильно дают данные на исполком Сначала Павлинская, потом УКС, господин Маляренко, что я требую снять с меня. Нет. Мы просим только одно единственное: перенесите на следующие дома. Мы же будем выполнять. Мы прекрасно понимаем, в городе нет денег. Но зачем вы с меня забираете деньги на вынагороду, если у вас средняя заработная плата 8,5 тысяч у чиновников? Почему с нас взяли 2,5% господин Маляренко и господин... Собиченко за одну и ту же работу. За квартиру с меня взял 2,5% Маляренко, что он ее контролировал в выполнении, и 2,5% господин Собиченко. Мы что, так безработицу будем решать? Мы ее никогда не решим. Можливо, в этой структуре нет и он что фахівців, и эта проблема ну, есть, и Понимаете, господин мы Собиченко, он он просто мастер арматурного пролета, работал на домостроительном комбинате. До этой должности еще не дорос абсолютно. Но бюджетные деньги, никто не имеет права накладывать аресты. Он наложил арест, что завтра 600 человек на работу не выходит, Потому что счета же арестованы. У меня пришли бюджетные деньги, я их не могу использовать.